Сейчас мы сидим дома на карантине. Кладем мы записки. Его жалко. Сейчас. Интерес. Сейчас, подержи. Раз, два, три. Ой, куда? Пойдем, в шоке. Раз, два, три. Все, он видел. Цель. Цель. Так, так. Прочитайте. Кто-то из вас читает родители? Родители. Кашу. Ой, что, есть каша. Да, каша. Боня выбрал хорошую вот эту миску. Интересно, какую записку пойдет? Летящий там. Боня там еще кладем. Помню, у тебя сегодня праздник. Праздник. Да. Одежда. Так, подержите, Боня. Я держу. Держу. Вперед. Давай. Не вперед. Дрын-дын-дын. Давай. Дрын-дын-дын-дын. Дрын-дын-дын-дын. Поехали. Держите, Боня, с вами. Держи, мам. Зачем отпустила? Он есть хочет. Держи Боню, мам, пожалуйста. Все? Раз, два, три. Беги. Он выбрал эту миску. Цветы. Мама, цветы. Мама, тебе повезло, тебе цветы. Маме повезло. Подержите еще раз, Бонни. Да, подержи. Раз, ногой три. Только этой. Представляете, он только этот идет. Прочитайте. Мам, читай. Мам, читай. Что-то написано. Каурофи, вы знаете, кого не выбрал? Читай, папа. Не выбрал. Читай, папа. Давай попробуем. Фломастерами? Нет. Я говорю, лишь бы не фломастерами, не карандашами. Пять. Раз, два, три, четыре. Носите маску даже дома от коронавируса.
Дом. Тропинка, тропинка. Что это вы будете завтра? А если сделаем вот так? Крестик. Опа. И раз, два, три. А папа куда поставить? Папа куда поставить? Раз, два, три, четыре, пять. Нарисовалась? Нет. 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 Покажи своего котенка. Прекрасно, да. Только кому-то завтра это все надо будет. Это Ну, раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре, пять. Все, а на этом пока-пока. Ставьте нам лайки. И подписывайтесь на мой канал. Ставьте колокольчик.